Дивіться, а мирноград, тому що наші військові розповідають, що місто там на межі напівоточене, і поранені, які там знаходяться більше 100 днів, не можуть не можуть евакуюватися звідти. Крім того, повідомляється, що запаси, там харчі, все це також заверш, закінчується, все це на межі, а наказу про відхід немає. Як ви вважаєте, вже склались такі обставини, що потрібно відходити? Ну, а... Здесь надо понимать степень проблематики, то есть как у нас сейчас в, тяжел, в тяжелейшем положении, допустим, Мирноградский гарнизон, так вот в, этом, в таком же и намного худшем положении может оказаться Голиопольский, Ореховский гарнизон и вообще город Запорожье. Если не остановить россиян сейчас по движению по Запорожскому фронту с востока на запад они усиливают именно это направление. Сейчас дополнительные силы пошли с Ростова, через Таганрог, Мариуполь, Бердянск, через Камыш-Зарю, Волноваху по этим направлениям как раз в сторону Великой Новоселки. С района, с района Донецка, те силы, которые там накапливались в последнее время, сейчас двигаются в сторону Волновахи с севера на юг и дальше будут разворачиваться в районе Новотроицкого, может там еще завис на определенное время, дальше начнут разворачиваться в сторону Гуляйполя, то есть именно на Гулиопольское направление через Великую Новоселку. Там есть несколько дорог, по которым они сейчас постоянно там идет усиление этого направления. Потому если с точки зрения проблематики, так вот как раз запорожское направление намного по проблемнее, почему больше могут в таком же положении, как в Мирнограде, оказаться там несколько как минимум гарнизон. А это очень большая площадь, очень большое количество людей, очень большое количество техники, боеприпасов и так далее и тому подобное, которые могут попасть в руки врагов. Это раз. Второе. По Мирнограду, сколько мы с вами говорим? Тут вопрос по Мирнограду надо решать начальнику генштаба, который болтается где-то там, согласует капитуляцию Украины, и сырскому, то есть командочку. Они только, они только знают, сколько резерва у них есть. Если резервы есть, их надо срочно использовать на разблокировку Мирноградского направления. Разблокировать его можно. Только насытив наши войска достаточным количеством сил и средств в районе Родинского, надо выдавливать россиян из Родинского. Это уже несколько раз делалось. То есть купировали движение россиян на окружении Мирнограда, выдавливая их из Родинского и двигаясь дальше в сторону Красного Лимана. Но не получилось передавить. Сейчас россияне нас передали. выдавили из Красного Лимана, выдавили из Родинского. И они сейчас могут замкнуть... Ну, так скажем, полу, э, полуокружение замкнуть, по крайней мере, в оперативное окружение мирно нашу группировку. Потому там надо решать и очень быстро, решать. Либо одно, либо другое. Если нет возможности, нет резервов, надо принимать решение на вывод с боем, даже за выход с боем э, из Мирноградского э, э, этого гарнизона на данном этапе. Ну, вопрос лежит вот как раз вот на этих людях. Конкретно Сырский и Гнатов, должны отвечать за принятие решений. Они должны отвечать. И они будут отвечать за принятие решений. Почему? Потому что все низовые управляющие звенья, они работают по БР, по боевым распоряжениям. Без команды же никто никуда бежать не будет. Роман Григорович, скажіть, будь ласка, чи допускаєте ви заморозку бойових дій, враховуючи всі ці події, які відбувалися протягом цього тижня? Зустріч Путіна з Уіткофом, так потім зустріч нашої делегації із американською делегацією. Крім цього, європейці говорять зокрема стоп про те, що Україні потрібно готуватися до несправедливих умов завершення війни? Те саме говорив і міністр закордонних справ Німеччини. Але крім того, шпігель, там ну якби виток інформації. Бов стенограми розмови європейських лідерів з керівництвом нашої держави, мовляв, про те, що Сполучені Штати Америки, якби ну, треба бути з ними дуже обережними, тому що вони наразі більше, скажімо так, на стороні Російської Федерації. Все ж таки буде заморозка чи ні? Можливо, чи ні? Ну, от коли говорять, що американці на стороні Російської Федерації, ну Чому? Тому що не на стороні Російської Федерації. ну, американцы, американский народ, Конгресс, Сенат, нас поддерживают украинцев, да. А вот администрация, это раз, и даже администрация Трампа, она там произраильская, примерно такая же, там, как, как и наша, по полуизраильская, как минимум. Да? Это такие же миндичи, такие же цукерманы, там так, такие же шныри, только у них там нулей побольше, может на три нуля больше, на шесть нулей больше, они большими цифрами период. Но установи такие штаммы, такие штаммы и бары. Потому они не на стороне Российской Федерации. Здесь надо понимать глубинные причины. Они на стороне своих кошельков. Первая причина, почему они сейчас занимают такую пророссийскую, антиукраинскую позицию, это мы просто со своей колокольни просто видим определенные действия или без действий. А реально надо понимать глубинные причины. Глубинная причина – это та ситуация, в которую сейчас Трамп попал. Первое у него ничего не получается на Ближнем Востоке. То есть все, что он там щеки понадувал, сказку порассказывал по поводу того, что он остановил войны на ближнем, войну на Ближнем Востоке, так ничего он там не остановил абсолютно. Сахал находится в Южном Ливане, Сахал находится в Южной Сирии на данный момент. Сахал находится, это армия Израиля, находится и проводит боевые действия на западном берегу реки иорда эта же армия проводит или пытается провести операции, в том числе и в Газе, не давая организоваться Палестинской республике. То есть это, это, это про проблем, связанных с израильскими, это уже с израильскими сионистскими группировками, которые там пытаются просто захватить земли Палестины, земли Ливана, земли Сирии. Они там раздявили ротика на Иорданию и на Египет, но это уже будущее, так сказать. Но не остановили боевые действия. А тем более россияне могут их там подогревать, перебрасывая вооружение тому же Хамазу, тем же Куситам. Ну, то есть участвовать в этих процессах. Они могут как подогревать, они могут как и притушить. Вот россияне этим сейчас очень хорошо пользуются. То есть прижали тому же Трампу 17-гривневые продукты и довольно-таки такие жесткие тиски их закручивают. Потому он пальцетом начинает подыгрывать россиян подыгрывать. Почему? Потому что просит у них, а что вам надо, чтобы вы мне не зажимали, ваши снесете как минимум золотой налет с этих Фаберже. Естественно, Путин запрашивает Украину. Украину запрашивает в полном объеме, так сказать. То есть, по крайней мере, степ-бай-степ. У него было 12 пунктов, сейчас у него 28 пунктов. Естественно, запрашивают капитуляцию Украины и заморозку боевых действий, но только после капитуляции Украины. То есть он просто так их морозить не будет, тем более как минимум месяц еще. У него стратегические резервы сейчас выходят на боевые позиции в том же Покровске, в том же Мирнограде, в том же Гулейполе. Ну то есть он еще как минимум несколько недель может их сжигать, захватывая большую территорий. Он может пойти на заморозку, он может пойти ближе к Новому году вот туда к каким-то праздникам новогодним, там, к Рождеству, вот туда где-то он может пойти на заморозку. Но опять же, для чего? Для того, чтобы взять оперативную паузу, поднакопить. Может подписать какой-то договор. Он, мы уже говорили как-то раз на одном из эфиров, он подписали договор в 1997 году, мирный договор с Чечней с Чеченской республикой Ичкерия. Ну, подписали, через три года подсобрали, раз, размели в ноль, получается, сколько чеченский чеченский народ. Сейчас там, куда ни плюнь, везде Кадыров называется, Кадырия вместо Ичкерии. Вот та же самая картина и по Путину. Он может пойти на Домородье, может однозначно, но опять же, под оперативную паузу, под подписание каких-то бумажек, которые он тут же сбросит в унитаз или в свой, по крайней мере, чемоданчик вместе с содержимым. И после того как накопится, пойдет войной дальше. Ну то есть перемелит часть Украины еще. Но ну, так мы после первого минска первого потеряли тысячу человек, тысячи человек. После минска второго сотни тысяч. Если не дай бог сейчас какая-то будет заморозка, третий заход россиян мы потеряем миллионы украинцев. И это уже будет такая серьезный удар и по украинской нации, по украинской государственности. Потому с точки зрения целесообразности, для нас это не целесообразно. Для Путина, как оперативная пауза, да, вопроса нет. Он выложился, получил оперативную паузу, задачу, он так и действует в течение последних 11 лет. Это его э, стиль, ну, это, в принципе, это военный подход, с точки зрения определенных периодов. Тем более, по -по помимо, тут еще какая причина, почему сейчас проталкивают американцы в последнее время, особенно вот за последние полторы-две недели. Но они как в цепи сорвались, начали проталкивать эту мирную, вернее не мирную, а капитуляционную машину. То есть договора эти капитуляционные начали проталкивать через украинское общество, украинскую армию. В том числе, посмотрите, куда ни плюнь любой израильская говорящая голова, любая сынова, друга, начинает рассказывать, что нам надо остановиться, нам надо отдать территорию россиянам, забыть за них, бросить наших стариков, детей, миллионы украинцев на этих территориях, забыть и, и, и попытаться дальше где-то там потоптаться. Вот этот механизм запущен. Почему именно за последние полторы-две недели? Да? Трампу, у Трампа россияне поймали и второе побережье в Тиске. Это в в Мадуро. Он же думал, там Венесуэлу задавит очень быстро на раз, и подтянул туда порт, этот самый большой авианосец американский, естественно, авианосную группу, там несколько десятков кораблей, они подтянулись в Венесуэле, забыли одну вещь, у Венесуэлы есть российские самолеты Су-30. Они вроде бы как, как и F-16, вот не сильно страшны россиянам, пока у них нет м -м, джазмов, грубо, ракет, да, то есть F-16 просто как мухобойки сейчас используются для уничтожения дронов. Как и американцы думали, что эти Су-30, там что-то Будут использоваться тоже в качестве мухобоя, будут там отбивать крылатые ракеты американские, дроны американские и так далее и тому подобное. А Путин им туда ракету Х-31 а поставил. Не один десяток ракет Х-31А, а Х-31АД, а это противокорабельные ракеты, сверхзвуковые, причем там скорость 3,5 маха у этой ракеты, там прямоточный двигатель стоит, который может разгонять ракету до таких, до таких скоростей. Плюс дальность, особенно у Дэшек, там сотни километров. Да они могут эти несколько десятков Су-30 российских у Мадуро, они могут затопить половину этого американского флота. И как только до них это дошло, как только они срисовали, американская разведка работает, как только они срисовали ракеты Х-31АД, которые есть уже у Мадура, они тут же побежали к Путину попросить, а что тебе надо, чтобы только эти ракеты наш, наши корабли не потопили. Они сейчас их могут потопить, завтра их могут потопить. Вот даже без наступательных операций со стороны того же флота американского, потому что они уже сколько кораблей венесуэльских потопили. Ну, то есть, они вот просто ударить в ответ с одной стороны, либо примитивный удар, ударить до того контрударом. И побежали сразу все эти Витков и все эти Кушнеры, побежали к Путину Просить, ай-яй-яй, что нам сделать, чтобы только нас Мадуро не затупил. Путин опять запросил, что Украина. Вот и все. Он, он запросил капитуляцию Украины, причем не в 12 пунктов, а в вот 20 вот Вот потому вся эта шушера израильская, которая сейчас купировала Вашингтон, Вашингтон Белый дом, они сейчас и бегают с, с, этой, с этим планом. Они называют это мирным, заморозки и так далее и тому подобное, но реально это капитуляция. Почему? Потому что по этому плану, с которым носится, Украина капитулирует, отдавая россиянам пятую часть своей территории вместе с миллионами украинцев на, на этой территории практически в рабстве. Ну, это по плану, это по плану американцев. Ну, кто из украинцев это будет делать? Да, наша полуизраильская власть это может сделать. Но так у нас была такая полуроссийско-белорусская власть. Где они не сидят? Где они ходят? В Москве. Но эти будут в Израиле. Где Вместе с Фламиндичами и с этими уже Цукерманами будут там Цукер, на, голову крошить. А как по-другому?